Приветствую вас! Поговорим с вами сегодня об астрологических тенденциях на период с 18 по 24 октября. Неделя предстоит эмоциональная, интенсивная, но продуктивная. Понедельник, 18 октября. Из ретроградного в директное движение разворачиваются сразу две планеты. Наш любимый Меркурий и планета Юпитер. Если разворот Юпитера, я думаю, почувствуют немногие из нас, то вот Меркурий, я думаю, что о себе напомнит. Поэтому все дела меркурианского типа – это переговоры, встречи, передвижения, общение, подписание и работа с документами, работа с техникой. Здесь может происходить некий либо сбой, либо какие-то задержки. Поэтому если вы планируете какие-то поездки, закладывайте времени больше, чем обычно. Если есть необходимость подписывать документы, смотрите их более внимательно, чем обычно. Но если есть возможность у вас перенести какие-то встречи, финализировать договоренности на другой день, я вам рекомендую сделать это и перенести хотя бы на вторник. И вторник, 19 октября. Прекрасный день, прекрасный, потому что уж очень несколько таких интересных гармоничных конфигураций. Марс в дружбе с Юпитером, мы можем переделать очень много разных дел. Энергии, кстати, будет много, потому что Луна будет находиться в Овне, поэтому наши любые инициативы приветствуются, личное участие в каких-то делах приветствуется. И Венера, тут есть один момент. Венера с Луной вот в эти дни находятся в огненных знаках. То есть это говорит о том, что женщины в этот период будут проявлять себя более активно, нежели мужчины. Поэтому, дорогие женщины, дорогие девушки, давайте будем чуть-чуть помягче к нашей сильной половине человечества. И перейдем к среде. 20 октября. Пожалуй, это такой центральный день нашей недели, потому что в этот день будет полнолуние. Полнолуние, как мы с вами понимаем, оно у нас не действует один день, особенно такое мощное, как будет в эту среду. У полнолуния есть к полнолунию мы примерно 2 дня идем, и еще 2 дня мы в этом поле энергетическом находимся. 20 октября. Мы помним, полнолуние – это аспект между Солнцем и Луной. Это полнолуние необычно тем, что с одной стороны Солнце, Марс, с другой стороны Луна. И они здесь не одни. Замыкается все это полнолуние на вершину треугольника, на планету Плутон. Это говорит о том, что вот эта замкнутая конфигурация, она даст очень мощную внутреннюю энергию. То есть если мы не придумаем себе, куда, на какую цель мы можем направить вот эту мощь, то тогда она может у нас выходить слишком хаотично, непредсказуемо и бесконтрольно. Этого допустить нельзя. Если бы просто полнолуние без Плутона, оно бы нас так немножко поэмоционировало, пошатало, через 2 дня отпустило и все. Но здесь может так быстро последствия наших эмоциональных поступков не пройти. Поэтому у вас есть время, потому что подготовиться, каким образом вы будете эту энергию, каким образом и куда вы будете эту энергию направлять. Если, так как у вас все-таки идет трансформационная программа уже не первую неделю, вот этот день можно использовать для какого-то внутреннего прорыва. Может быть, для какого-то осознания, может быть, если вы поймете, что у вас внутри гораздо больше, но не хватает какой-то воли на то, чтобы эту энергию аккумулировать и внутренне с ней разобраться, значит, надеваем кроссовки, 10 кругов вокруг дома на какой-то спорт или на какие-то там переговоры, но помним, что энергия мощная, она должна быть под нашим таким сознательным контролем. Мы должны понимать, куда и зачем мы эту свою силу внутреннюю направляем. Тогда она даст мощные прорывы, либо внутренние, либо внешние, либо общественные, в зависимости, опять же, от вашего
от вашей диапазона влияния. И вообще такой день, когда будут очень мощные, сильные побуждения каким-то действием. Вот просто помните, планета Плутон, она одна из самых мощных планет в нашей Солнечной системе, но если с этой энергией не научиться взаимодействовать, то эта энергия действует разрушающе. А под влиянием такого эмоционального полнолуния мы просто можем наломать дров, о чем потом можем пожалеть. Поэтому еще раз порекомендую подумать заранее, куда вы эту силу, куда вы эту мощь, куда вы этот такой ценный ресурс направите. Четверг, я вот повторюсь, что мы под влиянием полнолуния находимся плюс-минус 2 дня, поэтому вот те рекомендации, которые мы с вами вот сейчас проговорили, они, естественно, у нас действуют и на четверг, и на пятницу. Меркурий там в таком интересном положении, вот на четверг рекомендую вам в четверг не рекомендую не спешить с выводами и следить за теми словами, которые вы произносите. Не ввязывайтесь ни в какие сплетни, следите за тем, чтобы не стать транслятором какой-то недостоверной информации. И вот сразу, наверное, перейду к пятнице, потому что четверг с пятницей можно, вот среда, четверг, пятница, вот эти 3 дня я бы даже объединила. Но в пятницу у нас тоже будет такая непростая, интересная конфигурация, у нас будет напряженный аспект между Марсом и Плутоном. Вот сейчас небольшая ретроспектива. Когда мы говорим Марс с Плутоном, они раз в 2 года встречаются. И когда происходит встреча 2 планет, они о чем-то, пусть они знакомятся, может, не договариваются, они встретились, и начался какой-то вот их цикл отношений длиною в 2 года. Вот у нас Марс с Плутоном встретились последний раз в марте 2020 года. Они встретились, и начался какой-то цикл длиной в 2 года. В июне 2021 года они встали напротив друг друга. То есть в марте 20-го что-то зародилось, в июне 21-го что-то прояснилось. И вот сейчас в 22 октября, это тоже аспект, он не одного дня, естественно, мы тут можем взять всю неделю, которую мы живем под влиянием этого аспекта, тем не менее, 22 октября у них произойдет очередная встреча, но конфликтная, и вот если мы сейчас не говорим про социальные события, естественно, мы сейчас говорим про вашу какую-то внутреннюю трансформацию. Если есть возможность, вспомните, что там у вас в марте 2020 года, какие темы зародились, и что в июне по этой теме прояснилось, или стало понятным, очевидным, или вышло на какой-то передний план для вас на тот план, с которым, это, так скажем, стало какой-то проблемой, на которую нельзя закрыть глаза. И вот сейчас пришло время к тому, чтобы с этим вопросом как-то разобраться. Энергии на решение этого вопроса будет много, но энергия, она тоже такая внутренне мощная, поэтому восприниматься нами может, не очень комфортно. Поэтому, если вспомните, какая у вас там стояла тема вот по этим циклам, прекрасно тогда запланируйте вот на эту неделю разрешение вот этой проблемы. Если не помните, то тогда просто предупрежу, что хорошо бы вот на этот день
назначить себе решение каких-то очень трудных задач, для того, чтобы мы тоже вот эту мощный, вот этот потенциал использовали, ну, как такую движущую силу, которая бы пробила какие-то старые закоренелые вопросы, которые, может быть, мы на них закрывали глаза, или не хотелось решать, или у нас там не было сил на то, чтобы вот эту тему довести до конца, или там, не знаю, разобрать какой-нибудь чердак, который там какое-то время мы не можем к нему, это сейчас утрирую, конечно, к которому не можем подобраться. Но если мы говорим про личную трансформационную работу, то тоже может вскрыться какая-то тема из каких-то наших таких потаенных углов внутренних конструкций психических, которые мы тоже можем взять и с корнем каким-то образом, трансформировать, что ли, вместе с корнем, либо ее как-то выдрать из себя, либо каким-то образом что-то в себе такое очень устарелое убрать, или, может быть, что-то уже неактуальное изжить, что ли, из себя. И вообще, как бы, если мы с точки зрения социальной точки зрения посмотрим вот на эту конфигурацию, Марс — это наша личная воля. Плутон, с которым он тут конфликтует, это коллективная воля или какие-то социальные процессы. И вот здесь тоже может возникать конфликт. Ну, опять же, мы можем, если посмотреть шире, выходим там из личной трансформации, посмотрим на этот аспект или используем этот аспект в какой-то социальной жизни, то мы можем использовать коллективную, можем использовать, может быть, коллектив или коллективную энергию для решения каких-то личных вопросов, если мы говорим про коллективные тренинги, либо когда мы свою волю проявляем в коллективе или в социуме. То если, опять же, если у вас стоят какие-то задачи для работы по работе с массами, или стоят какие-то, может быть, профессиональные цели по управлению массами, то вот этот день можно, я думаю, что сил хватит на решение каких-то таких сложных задач. Ой, я надеюсь, я вас не запутала с этим прекрасным, очень трудным, но очень мощным и, возможно, и таким результативным, если правильно, при правильном использовании аспекте. Суббота, 23 октября. Ну, главное событие этого дня, что у нас солнышко переходит из Весов в знак Скорпиона, поэтому скорпионы потихоньку начинают с 23 октября по очереди все праздновать свои дни рождения, с чем я их и поздравляю. А для нас, всех остальных не скорпионов, начинается период интенсивного, такого более интенсивного, наверное, восприятия мира, восприятия ситуаций. И если вы умеете управлять вот этой мощной скорпионе энергией, о которой я сегодня уже в разных аспектах много говорила, то для вас этот период вот с 23 октября по конец ноября может стать таким результативным и очень продуктивным. И вообще, когда солнышко идет по Скорпиону, то вот эта вот мощная энергия, она может давать прорывы не только такого индивидуально-личностного характера, но и какого-то ресурсно-социального, что ли. И 23 октября я больше здесь таких примечательных конфигураций не вижу. 24 октября, но тут тоже, наверное, продолжим вот эту тему вхождения солнышка в Скорпион, и вообще многое скрытое становится явным. Это тоже такой аспект проявления скорпионей энергии. Поэтому если ваша трансформационная программа подходит к концу, то здесь могут происходить какие-то тоже такие прозрения, какие-то глубинные осознания. И вот подводить итоги какой-то внутренней работы я бы тоже рекомендовала после 23 октября.